Приветствую вас, дорогие друзья. Этот ветер, завывающий за моей спиной, я даже взял специальный микрофон, чтобы меня было лучше слышно. Друзья, смотрите, какая красота. Всего лишь несколько минут назад здесь, по отправлению с острова архипелага Валаам, не было и близко намека на то, что погода резко поменяется, что наступит этот туман, который, не такое частое явление именно днем. Сейчас у нас день. Посмотрите на этот туман. Не видно вообще ничего. Не видно не то что берега, вообще волны даже видны только здесь, а там все в тумане. То есть это вообще чудеса. Представляете, насколько мощные должны быть у теплохода системы навигации, чтобы вот так ориентироваться в тумане, вообще во всех вот этих катаклизмах природы, особенностей природы. Такой белый туман, вуаль такая. Все вокруг в тумане. Покрыло воду Ладожского озера, таким плотным туманом. Но я напоминаю, что теплоход движется в Каневец, остров Каневец, на остров Каневец, Здесь мы сегодня должны быть вечером. Надеюсь, что мы и будем, потому что довольно-таки уверенно идем. И несмотря на этот туман, на эту непогоду, все-таки я надеюсь, что мы придем на остров Каневец вовремя, в соответствии с запланированным расписанием. Но виды, конечно, фантастические. Я говорю, что это вообще, посмотрите, немножечко видно волны и все. И дальше белая вуаль, туман. Вот чайка еще летит тут. Но это они надеются, что мы этих чаек будем подкармливать. Хочу обратить внимание, ветер достаточно холодный, совсем не летний. Это не тот ветерок, который был по отправлению с острова Валаам. Это какой-то другой, северный какой-то ветер, прям таки. Я надеюсь, что меня хорошо слышно с этим микрофоном, потому что если бы без него, все, такого бы не было, хорошего звука. Смотрите, красота вообще, конечно. Виды, я говорю, что потрясающие открываются. Дышится очень свежо, очень легко. Так, прям небо, посмотрите, какое. Конечно же, стихия, погода разыгралась, разгулялась. Благодать какая стоит. Ну что, давайте я тоже поснимаю, не будем нашего оператора отвлекать от важных дел. Вот, давайте еще разок вот так на солнце это все дело я наведу, чтобы вы увидели вот так вот эту всю красоту. Вот он, белый туман. Смотрите, насколько контрастно, Вот он, наш теплоход, средняя палуба теплохода, которая отчетливо видна, и белый туман, который все вокруг окутывает. Сильный ветер довольно-таки дует. Так что вот так вот. Но будем надеяться, что туман не помеха, и на остров Каневец наш теплоход придет вовремя, друзья. Видите, какой вид открывается. Но я напоминаю, что запись ведется с борта теплохода «Симфония Севера». И сегодня у нас 22 июня 2023 года. До новых встреч, друзья. Подписывайтесь на канал Звучи Баян. Здесь много всего интересного.